воздушных танцев светлячку казалось мало. Пищал: «О, если б я был светлую звездою и в синеве горел негаснущей свечою!» Звезда же о луне завистливо сказала: «Ее прозрачным светом я бы рисовала готические окна, портики Эллады, дышала бы на ненаглядные фасады». Желчная луна стать солнцем замышляла: «Ах, как бы это я сияла золотой, универсальной и бессмертной громадой!» Но солнце рыжую склонилось головой. Как раздражает свет! Какая же досада! Величие мое тяжелое такое! Родиться светлячком была бы мне отрада.